Доброго времени суток. Знакомый приехал на Мазде 3. Я был очень удивлен. Он рассказал смешную историю про то, что у него сзади был скрип, он думал подвеска. Перебрал подвеску, но скрип не ушел. Потом начал разбирать и нашел такие вещи. Задняя панель под полкой оторвалась по сварным точкам. Но какие-то сервисмены, но точно сказал, что не он, уже прикрутили саморезы. Такая же история и на той стороне. Поэтому, счастливые обладатели Mazda 3, если у вас сзади появился сверчок, не спешите менять подвеску.